Как избавиться от кашля за один день. Сейчас покажу. Где-то берем пол-литра воды, закипятим, добавим туда 100 грамм лука и 100 грамм сахара. И будем все это томить на медленном огне в течение часа. Закроем крышечкой. Через час остудите и добавьте туда еще столовую ложку меда. Принимать такое лекарство 3 раза в день по столовой ложке. Через день о кашле просто забудете.